подвижников. Имел я власть над духами злобы. Попросил беса, какая тебе добродетель самая невыносимая. Так он указал именно на нее. И завопило горе мне от этого покаяния. Сколько воров и блудниц она у меня похитит. Воров и пьяниц, и верных моих слуг убийц. И снова завопил горе мне от этого покаяния. И слышим Писание, подвижники, что говорят. И Святое Писание Церковь призывает к этому. Разбейте, младенцы, свои окаты. То, что мы слышим в Писании. Младенцы – это не укоренившиеся грехи. Они называются младенцы. А камень – это Господь. Как только случилось чего, сразу люди каясь. Младенец – не укоренившийся грех. Если его помедлить и не идти, не каяться, он к этому греху прилагается грех, он укореняется, он стареет и больше прилагает к этому греху другие грехи. Он как бы привлекает к себе. Поэтому не откладывая надо. Назвать священника, тот прочитает молитвы, он сгладится с архибесом. Вот в чем ценность покаяния. Потому апостол Петр то и добавил к Ветхому Завету еще 3 раза. В Ветхом Завете 4-й раз уже не прощал. Он добавляет 7 раз, до 7 раз брату моему прощай. Господь поправил и сказал, до 70 раз. Вот какая его милость велика. Поэтому, а бес это знает. Тогда он как бесплатный работник. Трудился над человеком. И он пошел, покаялся и все снял. Вот в чем сила этой добродетели, покаяния. Потому и говорю вам, недорого начало, дорог конец. Главное, жалейте о пройде. Имейте намерение исправления. Вот что ценно. Вот чего держите. И детям наказывать, и внукам передавать. Ориентируйтесь на то, что Богу угодно. Ходите в храм. В 5 минутах я вам всего не скажу. Это постепенно человек крепнет в этом. Ходя в храм, оно по крохам собирается. И крепнет человек в Боге, в вере православной. И спасается, тогда он все знает. И другим может подсказать. Но подсказывая, вперед призовите ангела хранить. Чтобы враг не перехватил вас. То ведь пустит стрелы раздражительные в человека. И тот только обругает вас, да? За хороший, да еще и на вас это ополчится. Потому и говорится, не метайте бисера вашу пред свиньями, чтобы не попрали его ногами, и, обернувшись, не растерзали вас. Еще обругать, еще и виноват будешь. Поэтому считайтесь с этим, потому что он в одной мере, а вы в другой. Это ее раздраженно не может слышать это. Он не готов его слышать. И вот эти слова раздражают, хорошие, спасительные. Потому что враг его перехватывает. А если вы призовете ангела хранить, он преградите, и будет во благо все. И всякое дело, которое начинаете, ангела хранить всегда призывайте. Тогда все будет складно. И все будет угодно, потому что врагу не будет места. Да благословит вас Господь.